Всім доброго ранку. Отже, друзі, надзвичайно новина і дуже приємна для глядачів каналу 1 Плюс 1. Отже, на 1 Плюс 1 стартує п'ятий ювілейний сезон проекту Голос країни. А давайте згадаємо, які ми були попередні чотири сезони та дізнаємося, а що чекає на глядачів цього разу. Дивіться просто зараз, а після дуже важливі гості. Це шоу з успіхом транслюють у майже пів сотні країн світу. Першими після голландців його почали створювати у США та Україні. У нас голос країни вперше стартував у 2011-му. Продюсером шоу тоді став Костянтин Меладзе. А в кріслах тренерів опинились Сашко Паномарьов, Руслана Стас П'єха та Діана Арвєніна. Учасник саме з її команди Іван Ганзера став першим переможцем шоу. Вже наступного року у другому сезоні голосу до тренерів Сашка Пономарьова та Діани Арбєніної приєдналися співачка Валерія та музикант Олег Скрипка. Діана перемогла минулого разу. Другий раз може вже не перемогти. Але вона таки перемогла разом із Олегом Табаковим. У голосі країни три все по чесному крісла тренерів зайняли крім Олександра Пономарьова та Олега Скрипки, Святослава Карчук та Тіна Кароль. Цього разу удача посміхнулася Сашку Пономарьово та Ганні Ходоровській. Саме його команда перемогла у третьому сезоні. Голос країни перезавантаження. Тут склад музичних тренерів знову змінився. Тепер за учасників боролися Ані Лорак, Сергій Лазарів Тамара Марак та Святослава Карчук. Якщо ви в моїй команді не будете, то я далі покидаю проект. У четвертому сезоні переміг учасник команди лідера океану Ельзи Ігор Грохоцький. Вже цієї неділі на один плюс один стартує новий п'ятий сезон «Голос України». Вперше у кріслах тренерів опиняться лише українські зірки. Святослава Карчук, Тіна Ка. Кароль Потап та Олександр Пономарьов. Якби ми були якимись представниками східних стилів єдиноборств, кожного було б своє кунг-фу, айкідо, те квандо та Олександр Пономарьов. Витримую той, хто більш-менш нормальна порядна людина сам по собі. Команда наймасштабнішого проєкту країни прослухала близько п'яти тисяч талантів та обрала майже 150 найкращих виконавців із 14 країн світу. То, що відбувається в этом году це настоящий тріумф музики, якого немає більше нігде. Сцена голосу країни – це головна сцена, на якій проїзходять ключові творчість цієї країни. Цього разу творці проєкту відкриють двері у закулісне життя голосу країни. Ведучою шоу стане Ольга Фреймут. А ще кожен глядач зможе спілкуватися із зірками проекту на сайті. У нас будуть відеоблоги тренеров. У нас буде можливість пообщатися з ними в чаті. У нас буде можливість висказати своє мнення по поводу їх рішення. Тож голос країни вже цієї неділі о 21.00 на каналі 1+,1. Плюс Не пропустіть. І у нас в гостях Віторія Лізіна Масляна, генеральний продюсер ДНП Production Продакшн та Олег Боднарчук, креативний продюсер та режисер проєктів Голос країни та Голос Діти. Доброго, Доброго ранку, друзі. Так, Віка, это тебе. Спасибо. Ну, вообще, может, тюльпан забрать? Захочешь. Спасибо. Вообще это очень приятно, конечно, потому что по-хорошему вместо меня здесь должен был быть наш музыкальный продюсер Руслан, Руслан Квинта. Квинта. Но ранее время оно не для творцов. Вот, оно больше для людей, ну, скажем так, практически. Ну, то, вы тогда побили рекорды. Спасибо. Вы тоже творцы, поэтому вот проснулись, приехали к нам. Спасибо вам за это. Слушайте, ну но правда, просто. Голос... Просто Вика живет на канале, поэтому она это мы всегда знаем, может да. прийти и заменить кого угодно. Слушайте, друзья, ну правда, голос дети. Только что вот, вот, финал еще до сих пор шлейфом остался. Вспоминаем, да. ошеломительный успех, да. потрясающие, чрезвычайно высокие рейтинги, а восторженные э, зрительские впечатления. Олег, вот да. какое самое потрясающее впечатление вы пережили на этом проекте? Самое потрясающее впечатление у нас было на этапе боев, когда одна из участниц команды Потапа, Анастасия Богинская, заболела. А -а -а. И вот когда она пела песню «За жизнь» и... Мы все понимали, что самую высокую ноту она не возьмет, потому что на репетиции это не получалось. И вот, вот то самое роковое мгновение, когда мы все наблюдаем, смотрим, ждем и понимаем, что ничего не получится. И самое интересное, что и Леша встал с кресла, Потап, и вдруг она берет эту ноту, он плачет, мы все в ПТС плачем. Мы плачем. Да. О, О, это... Олег, да. Вика, давайте с зрителями вспомним, посмотрим этот эпизод. Внимание. Ну как без слез радости и счастья можно такое смотреть, а? Это это очень круто, Вика. Вот совсем скоро, буквально в воскресенье стартует пятый сезон взрослого проекта Голос. Краины. вот ждете таких же вот высоких рейтингов и такой отдача зрителей, вот как голос дети? Ну, ты знаешь, Руслан, я могу сказать, что мы делаем все для того, чтобы наши зрители получили удовольствие, да, потому что если а, перед нами стоит такая задача, да, дарить а, каждое воскресенье всю весну на протяжении всей весны, даже маленький кусочек лета мы успеем захватить, да, дарить нашим зрителям какие-то эмоции, восхищение музыкой, талантами. А талант у нас в этом году потрясающий. К нам приехали совершенно разноплановые, а, неповторимые артисты от 18 до 50 лет. Больше совершенно. Чем из 10 стран. Да, больше, чем из 10 стран. Из всех регионов Украины, да, из оккупированных территорий, да. И Ничего себе. От, отовсюду, отовсюду. И для нас это, ты знаешь, это такой какой-то вот момент воодушевления, потому что мы понимаем, что это шоу действительно нужно. Потому что от того, какие участники к тебе приходят на кастинг, ты понимаешь, будет угу. у этого шоу успех или нет. Мы очень рассчитываем на то, что то, что мы делали, как мы старались, что это оце оценят наши зрители. Тренеры потрясающие. Тина Карлит, Святослав Макарчук, Александр Пономарев и Потап. Вот Потап. Потап. Вот предыдущие тренеры они на всех в разных сезонах были победителями, их не команды. А что касается Потапа, у него есть шансы все-таки на победу ну, в его команде? Потап это главная интрига этого сезона. Впервые в кресло сел настоящий продюсер, не только певец, но и продюсер. Человек, который с профессиональной точки зрения может увидеть в другом человеке талант, его раскрыть и, и показать самые э, прекрасные стороны исполнителя. И Потап, мало того, он еще и единственный, по-моему, не обладает статуэткой победителя. Да, 100%. И 100%. Тина, он будет за и Александр, и Святослав уже побеждали на шоу. А у Леши амбиции безмерные. И он, мало того, он еще и воспитан в спортивной семье. Мама у него чемпионка мира по плаванию. И он привык побеждать еще с детства. Он был поэтому, капитаном сборной да, по поэтому, пол, поэтому, Это да. главная интрига. Он Бороться Но все-таки главная интрига это голос краины. Пятый сезон. В это воскресенье. Вика, Олег, в этом выпуске, в первом, что мы увидим? Ну, хотя бы немножечко завису тайны. Приоткройте. Ну, вы знаете, для меня, наверное, самая интересная история в этом выпуске история девочки, которая в этом году придет в пятый раз на слепые прослушивания. В пятый раз. Ничего себе. Вот, до этого у нее просто она просто не доходила до своей очереди. да? А на самом деле я открою маленький секрет. Его многие нам задают этот вопрос: что происходит с людьми? Потому что, как правило, на слепые прослушивания приходят больше людей, чем потом проходит дальше в шоу, да, и что происходит с теми людьми, которые а, остаются в своей очереди, да, и команда уже собрана тренерами, да, мы же понимаем, у тренеров ограниченный лимит, 14 человек в команде. Что происходит с этими людьми? На самом деле, все очень просто, да, это и секрет, конечно, ну, уже раз уж у нас такая угу. откровенная беседа, могу рассказать. Давай, давай. А, все, все, кто а, не успел попасть в команду и не выступил на сцене, автоматически приглашаются в следующий сезон. И вот эта участница, несколько раз переходила дальше. Потрясающий. Ну, вот и это... это еще не все. И это и еще такие новости вас ждут. Итак, голос Украины пятый сезон. Этот проект вечером объединяет страну, объединяет семьи. Собираемся возле телевизора в 21 час. Правильно? Да. В воскресенье. А у нас в гостях были генеральный продюсер Дин Пусын Продакшн» Виктория Лезина Маслина. И креативный продюсер и режиссер Голосу Украины Олег Боднарчук.